Урал. Буду послушен, я слово отца. Крови не проглочу и глотка, пока не вырасту я егетом, пока не узнаю тайну запрета, пока не пройду по белому свету, пока не уверюсь я, что на свете вовсе не существует смерти. Сукмаром я никого не ударю, никакой не притронусь твари. Ту кровь, что выцежена пиявкой, пить не стану с тобою в паре. Шульгин. О том, что смерти нас не победить, что к нам дороги ей не проложить, что не найти ей нас никогда, отец твердил нам везде и всегда. Мы сами смерть для твари любой, не устает отец говорить. Чем страх тогда вызван твой? Что боишься ты крови испить? Месяц Урал, говорят, воевал, и год, говорят, воевал Урал. Огню он разгореться не дал, люди смастерив себе плод, и погибли в пути него. Бился Урал, батыр, всем на диво, уничтожал безжалостно диво. Многих сразил он могучей рукой, кромсал их с ненавистью такой, что там, где бился он с твердой, туши поднимались горой, над окровавленной водой. По правам, по левам, кошу куртоем любит. Ялан башта ерінді, бейлік құрған елінді, кішілерзім бейлігі бары бірдей елған, Уралға келіп ел барған, Урал қарып қалмаған, ерзі басқан қолзан да, көп қаплаған ұттанды. Сражались, говорят они, бились, говорят они, и мечом рубил Азрака, и огнем его палил. Когда меч над Уралом заносил, гром грохотал, говорят, если изрыгал на Урал огонь, воды скипали, говорят. Но не погиб Урал, не растерялся он. Взял в руки булат и меч, ударил им Азраку. Выбив у него воду меч, и будто содрогнулась земля, бездыханно упал Азрака. Месяц Урал, говорят, воевал. И год, говорят, воевал Урал. Огню он разгореться не дал. Люди смастерили себе плод, не погибли в пучине вод. Бился Урал батыр всем на диво, уничтожал безжалостно дивов. Многих сразил он могучей рукой, кромсал их с ненавистью такой, что там, где бился он с той ордой, туши поднимались горой над откровавленной водой. Знай, они людям никогда не чинили зла и вреда, кровь ничего не проливали, людей врагами не считали. Лучше отправимся мы вдвоем в царство дивов и их подвиг. Всех, кто в страшных муках томится, вырвем на воле из темницы. Захочешь ли девушку отобрать, или обрузаться захочешь взять, бери, если девушка согласится, если конь свой глаз усмирится.